На моей планете всегда росли простые, скромные цветы. У них было всегда мало лепестков, они занимали совсем мало места. Они раскрывались поутру и увядали к вечеру. Но этот, занесенный неведомо откуда, был просто восхитителен, и я не мог на него насмотреться. Я еще никогда не видал таких огромных бутонов. И вот, однажды утром, когда зашло солнце, его лепестки раскрылись. Я насилу проснулась. Прошу меня извините, я еще совсем мое стрёпанное. Так прекрасно. Да, правда. И заметьте, я проснулась вместе с солнцем. Кажется, пора завтракать. Позаботьтесь обо мне. Я не боюсь тигров. Я не боюсь их когтей. На моей планете не водятся тигры. И к тому же тигры не питаются травой. Но я не трава. Прошу извинить меня. Нет, тигры мне не страшны. Я ужасно боюсь сквозняков. У вас нет ширмы? Очень странно. Растения боятся сквозняков. Какой сложный характер у этого цветка. Когда настанет вечер, накройте меня глубоко. Здесь жутко холодно, очень уютная планета. Там, откуда я прибыла, а у вас нет ширмы? Я хотела пойти за ней, но не мог же вас не дослушать. Не надо было ее слушать. Нужно просто смотреть на цветы и наслаждаться их ароматом. Она напоила благоухание всю мою планету, а я не мог ей радоваться. Эти разговоры о когтях и тиграх, я должен был обрадоваться, а я разозлился. Ничего я тогда не понимал. Надо было судить не по словам, а по делам. Я должен был угадать нежность, но я еще был слишком молод и еще тогда не умел любить. И вот я решил отправиться в странствие с перелетными птицами. Прощайте, прощайте. Я была очень глупой. Просто оставайтесь. Попробуй оставаться счастливой. Оставь себе колпак. Мне он не нужен. Но ветер. Должна же я... А, ночной ветер пойдет мне на пользу, ведь я цветок. Ну а как же насекомые? Должна же я стерпеть двух-трех гусениц, чтобы наконец-то познакомиться с бабочками. Должно быть, они прелестны. Никто же будет меня навещать, ведь ты будешь совсем далеко.